Ну что же, закончен первый день мейн-ивента. Здесь в Ки-арене сзади уже, видите, не осталось практически болельщиков, не осталось практически фанатов. Но мы здесь вот последние вдвоем остались, практически последние. Остались еще тут остатки людей и так далее. Каковы вообще первые впечатления? Вот, ну, начнем, наверное, с Ки-арены. С Ки-арены? Ну, отличная арена, можно сказать. Если сравнивать с Benaroya Hall, мне кажется, здесь, насколько, 5 Benaroya Hall'ов как минимум влезет. Причем... Вообще, судя по статистике, 8. 8. Ну да, вполне возможно. И причем они реально влезли в том плане, что народу было, ну, мне кажется, полный зал просто. Может быть, какие-то места были, но не факт, что билеты на них при этом не купили. И впечатления самые лучшие, особенно вот 3 экрана, смотреть удобно, хороший звук и, в общем-то, все на высоте. Ну, кстати, вот чем отличились сегодня, наверное, американцы, это тем, чем отличаются, например, у нас в России и в Украине, да, футбольные фанаты. На первую игру у нас где-то 4, может быть, 5 тысяч мест были пустыми, и люди опоздали не по той же причине, по которой они в Украине и в России опаздывают, да, потому что они в очереди были за пивом или еще там где-то. Люди стояли в громаднейшей, просто в нереальнейшей очереди в Secret Shop. Ты был... Я уже сегодня в блоге написал, сколько денег ты потратил в Secret Shop, что ты купил? Я потратил $800. Но больше половины из этих денег, они не мои, мне дали их друзья, чтобы я им купил. Ну, в общем-то, я понял одну вещь. Курьер. Не хочешь возненавидеть друзей, не бери у них деньги и не покупай им ничего, потому что вот это вот, ну, поход в Secret Shop был непростой, особенно учитывая, что 2 раза пришлось как бы стоять, чтобы купить все, что хотелось. И когда ты открываешь, и у тебя выпадает там единственный золотой Doom, и ты понимаешь, что этого Дума заказал друг, а ты купил себе обычного Сларка там, то жаба начинает сдавливать. Странный ты человек, мог бы сказать, что нет думов, кончились, и все, честность, залог успеха и так далее. Да, действительно, были здоровенные очереди сегодня в Secret Shop, конечно же, не все еще успели закупиться, но люди подошли чуть ближе ко второму матчу, и здесь уже была просто шикарная атмосфера. Я хочу отметить сразу тот факт, что, опять-таки, наверное, это отличает, собственно, болельщиков в местах, где Dota что-то новое, и болельщиков в местах, где в доте разбираются. То есть здесь болеют не за какую-то конкретную команду, топят. Здесь болеют просто за крутые моменты. В матче ЕГЭ-ДК люди одинаково реагировали на мувы Бернинга, на мувы Артизи и так далее. Точно так же здесь. И это действительно очень прикольно. Перейдем к играм. Первая игра началась просто обескураживающе, и меня, если честно, она выбила очень сильно с толку. Я не понимал, что происходит. Команду Vici Gaming за 14 минут просто закатали в асфальт. И вот как такое вообще произошло? Команда, которая была самым уверенным коллективом во время группового этапа, просто вот была закатана в асфальт Ньюби, их же стратегией. Ну, в общем-то, все началось с того, что обе команды решили показать друг другу, что они идут в пуш. И до конца не было понятно, кто же из них будет пушить жестче. Но... Мы, кстати, считали, что будет пушить Vici, и вот мы когда комментировали. Так считали многие, но Vici перевернули в итоге свой пик. Сначала вроде как они не собираются пушить, потом то же самое сделали Ньюби. А в итоге ласт пик Чена... Он, в общем-то, решил очень жестко. Ньюби попытались зайти в лес, они понимали, что против Чена им делать, ну, очень... Точнее, Vici, против Чена они играть будут очень плохо, поэтому они попытались ему забанить спауны. Но Ньюби все контролировали, у них была в пике Луна, и драку 5 на 5 они, естественно, выиграли. Vici отделались всего лишь одним киллом отданным. Но в этот момент еще произошло следующее. Пак, на котором играл наш любимый директор, поставил вард на топ-линию Думу и забанил спаун большой. И Дум стоял без крипа очень долго. Из-за этого он... Да, он из-за этого проиграл очень сильно, ну, в опыте. Так он бустанулся бы чуть по XP, и дальше было бы полегче. А Пак купил фейзы и просто бил этого Дума. Ну, он, собственно, сделал фраг сразу, когда купил фейзы. По-моему, сделал фраг вот как раз-таки. И в итоге они, в общем-то, все линии выиграли в мясо, если можно так выразиться. И отвечать было, в общем-то, нечем, когда на тебя идет вот, ну, концовка игры, вот эти 2 торнадо летят, вообще не знают, что делать Vici Gaming, и их просто снесли. Ну, здесь вот решилось все как-то на стадии драфта, плюс вот в начале игры. После 1-0 казалось, что сейчас у Vici начнет рассыпаться игра, но они подсобрались, вторую игру они выиграли, третью они проиграли. Вот вторая и третья игра для меня были немного похожими друг на дружку, потому что
Был, ну, во второй игре, в частности, был фейл-фестиваль от команды Ньюби, когда они были слишком уверены в себе, они просто летели вперед и неслись. Ты вот весь день делал записи, с которыми ты сейчас сверяешься. Вот по второй и третьей игре. Вот у меня реально впечатление, вот, что вторая и третья игра, это просто кто сделал меньше ошибок, тот круче. И это первый вопрос. Второй вопрос. Почему у нас в первых матчах, в первой серии Луна появлялась в первой стадии пика, а во втором-третьем матче мы ее вообще не видели? Во второй-третьей игре или во втором? Ну, вообще, я имею в виду во втором-третьем, ну, что у ДК и ЕГЭ Луны не было, а вот почему-то вот она появлялась вот сразу вот в матче Вичи против Ньюби, и вот вторая и третья игра, буквально по пару слов по играм. В принципе, Китай не любит никогда отдавать сильный лейтгейм сопернику, если не берет сам его. А Луна такой герой, который вначале очень сильный, и за счет вот своей ауры давит вышку очень хорошо. И, в общем-то, в конце игры, ну, Луна — это там один из самых жестких кэрри. Но вот по второй игре я, честно говоря, не помню какие-то ошибки прямо Ньюби. Я могу отметить игру FY, который на Operation какие-то вообще нереальные вещи, бласты выдавал, куда-то там попадал. И, в принципе, итем билд Сайлора. Он купил ранний арчит, с ним очень хорошо все сделал там. Ну, мы достаточно редко видим арчит, БКБ, Мьёлнир и так далее. Это был реально очень хороший тимбилд, и в итоге, ну, супер, вообще безупречно сыграл эту игру. Тут даже нечего отмечать, он всю игру делал вот все идеально. Вот эти вот чейны, привязка, точнее фисты. И, в общем-то, FY и Sailor, тут вот у меня даже FY, Sailor везде указаны. Там, ну, там действительно можно было каждую минуту просто FY, ульт 5, ульт 4, ульт 3, ульт 2. Но в итоге у нас Вичи проигрывают, Вичи падает в лузера, а второй матч играет ДК против ЕГЭ. Я по поводу второй карты ДК ЕГЭ даже не буду говорить, ну там уже было все ясно. Первая карта, вот как четко написал кто-то в Твиттере, что я первый раз в жизни вижу, что игру команда проигрывает, потому что их герои были слишком перепакованы в танки, и их никто не мог убить, и из-за этого команда проиграла игру. Ну, имеется в виду, что когда Муши его фонтан не мог убить, чтобы он сделал ТП домой и выкупился. Ну вот как этот матч складывался, был ли в какой-то момент, думал ли ты, что вот ДК все-таки смогут додавить, или по ходу вот сразу было ясно, все-таки ЕГЭ здесь устоят? В общем-то, да, во второй игре они заминусморалились где-то. Ну, что касается первой игры, тут просто у меня вот это реально самые 2 страницы в блокноте написано. Ну, как ты сказал, это один сплошной хайлайт просто. Да, это один сплошной хайлайт. Могу сказать, что если изначально я начинал болеть за команду ДК из-за того, что там играет Муша, SSIS, то сейчас это просто, ну, саппорты тащат эту команду, и сколько там Ланем с ММАем сделали вообще невероятных каких-то вещей. Но этого не хватило. Я скажу, что даже не потому, что ДК очень жестко ошиблись, все равно они уже после там потери линии игру проигрывали. Скорее, я скажу, что и Evil Genius сделали все очень круто. Они купили 2 хикса, потом сразу же перешли в Травела и не дали себя засплитпушить. При этом их пик изначально, вот я сидел здесь, слушал комментатора. Ну, то есть ты имеешь в виду Урса на 4-й позиции, это же шок, я первый раз в жизни такое вижу. В общем, так Фнатики играли, кстати, в групповой стадии, они тоже так кого-то из Китая убили абсолютно такой же стратой, но у них была одна проблема, нечем было контролить Вивера, и просто они решили эту проблему очень просто, казалось бы, но почему-то многие команды не могут ее решить. 2 хикса и все. И игра на этом, в общем-то, была сделана. Дальше ЕГЭ все очень четко сделали. Вообще отлично сыграли вот матч с ДК. Ну, я вообще считаю, что для ЕГЭ то, что сейчас у них есть, то есть у ЕГЭ гарантированные топ-3, это уже шикарный результат для этой команды. Это фантастика просто. У них 4 человека впервые на интернешнле. И у них 3 человека младше 18 лет, а 4 впервые на интернешнле. Впервые на интернешнле. Кто это такие? Я вот так вдумался. Вот просто год назад меня телепортировать на год вперед и показать вот это вот финал Винеров, ЕГЭ. Кто это? Кто такой Артизи? Ну ладно, Артизи еще кто-то там знал. Кто такой Мейсон? Кто такой PPD и Зай? Ну, Заю на время, если что, Заю на время 11-го Интернешнла, когда во время в 2011 году, когда Дэнди, Хвост, Артстайл, да, Лост выиграли Интернешнл, вы вдумайтесь, Заю было 12,5 лет. Я думал, ты сейчас скажешь, купили компьютер. Ну, может быть, вполне и так. Нет, 13-й год вот ему подходил как раз. То есть, ну, вы понимаете, что это очень молодые пацаны, и то, что они проиграли у Ньюби их просто переиграли на абсолютном классе. Ньюби взяли ту же Баньшу и просто додавили, сделали то, чего не сделали ребята из ДК. Они просто собрали Баньши рефрешер, давили и все-таки продавили команду ЕГЭ. Ну, ну, что еще по последней игре, вот, можно сказать? Ну, вот по самой последней игре я толком уже не видел, потому что собирался, да и игре смотреть было. Да, там не было что смотреть.
предпоследняя игра, очень здорово, не дав Наги все-таки выйти в лейт, они пошли давить, причем в один момент, вот классное решение, как мало мы таких решений видим, не пойдем давить вторую сторону, пойдем давить сразу трон, и оно было абсолютно правильным. Хотя для этого нужно иметь очень такие неплохие нервы, и я уверен, я абсолютно уверен, потому что я разговаривал с Годом вот в перерывах как раз-таки вот в этом трехдневном, и он сказал, что всю координацию, вообще все на себя берет Xiao8 в команде Ньюби. Так было в LGD, и, в общем-то, так здесь. Ну, не зря он стоит $80 тысяч, как бы за него. Оказывается, он все-таки стоит этих денег, а, как мы видим, уже даже и больше. Они выиграли 1,5 миллиона уже на команду. Так что инвестиции были очень хорошими. Ну что, ребят, Ньюби у нас будут в понедельник играть в гранд-финале в битве за 5 почти миллионов долларов. ЕГЭ у нас в лузерах. Завтра у нас начинается битва лузеров. Завтра у нас шоу-матч. Завтра у нас, опять-таки, я думаю, очень-очень долгий и очень интересный стрим. Завтра у нас будет много чего интересного. И я надеюсь, вам будет все нравиться. Подписывайтесь на наши твиттера. Фолловьте наши YouTube-каналы. Вова, он каждый день записывает блоги с турнира под названием TY. Почему TY, Вова? Ну, я один раз опечатался, и ну как-то эта тема пошла, и решил, ну пусть будет TY. The YouTuber National, я не знаю, как хотите так называйте. Это был первый день мейн-ивента. Услышимся завтра в прямом эфире уже в 18:00. Пока. Ну и под конец нашего сегодняшнего дневного ревью маленький репортаж с места события. Мы вычислили по вот такому вот признаку наших фанов из Украины. Да. Скажите нам пару слов об Интернешнале. Как вы сюда добрались? Далеко ли было ехать? Или вы местная? Я не местный, в принципе, но мне туда смотреть. Можете на меня, как вам Хорошо, угодно. ну здесь будет прекрасный вид. Я туда доехал, это сумасшествие. Я ни разу не был в Америке, в принципе. Я получил визу, это такая история, что вообще невозможно. Я с Филатом связывался, с Сиэтл-центром связывался, чтобы получить много какой-то информации и сюда попасть. Это как мечта была просто. Но здесь оно стоило того, действительно. То есть, конечно, 4 часа очереди в Secret Shop это чего-то стоило. Это очень мало. Да ладно. Это очень мало. Ну, в общем, очень интересно было, действительно. Игры отличные. Завтра будем болеть за Нави по-любому. То есть завтрашняя игра, я действительно хочу, чтобы они выиграли. Взяли, ну, те пики, которые они обычно берут, то есть тот рандомный трэш, который у них получается, и просто вырулили, чтобы мы целый этот зал, который сейчас кричит USA, USA, кричали Нави, Нави. Все. Вот. Yes, хотите кому-то передать привет, пользуясь случаем? Ну, пользуясь случаем, я хочу передать привет всем своим знакомым, всем своим друзьям, которые мне помогали и с визой, и помогали и просто попасть сюда. Да, отдельное спасибо Вилату, он тоже мне ответил однажды на письмецо и помог, собственно, обратиться сюда. Вот, поэтому, ну и болеем за Нави, Украина вперед! Hi, whom are you cosplaying? Hi, I'm cosplaying Bloodseeker. Is that your favorite hero? He is now, yeah. Yeah, this is the Bone Hunter set. So they have different skins, and this is one of them. Did it take much time to prepare all of that stuff? This took me about 4.5 months to finish. Was it expensive? A little bit, yeah. It cost me a lot more than I expected it to. Yeah. This is not your first TI, right? No, my first TI was TI2 at Benaroya Hall. Yeah, and you've been cosplaying Windrunner. Yeah. I was the original Windrunner in TI2 and TI3. Lina is quite popular this year. How do you think? Why? I don't know. Maybe I had thought, I don't know, no one has done her yet at the previous international, so I'm thinking other people were like, oh, no one is going to do Lina this year, and then there's 10 Linas all of a sudden. Maybe there is the answer. Yeah. You're cosplaying Lina, I guess, right? Yeah, I am. She's one of my favorite heroes, and it's actually a really easy one to make, so I thought I'd try it out as my first one. I have enjoyed this international greatly. I went to the 2013 one too, and this one's been the best. I mean, great game so far, EG versus DK, all that sort of stuff. I can't wait for the Na'Vi Cloud9 game tomorrow. Who's your favorite player in Na'Vi team? Dendy. Dendy? Say hi to Dendy. Hi Dendy, you're my favorite player. Real inspiration. Мы тут нашли русскоязычного фаната, то есть он нас нашел сам. Как вам International? Безумно нравится. Первый раз приехал на такое мероприятие и просто в восторге. А откуда вы приехали? Из Питера. Из Питера? Питер, да.
Далеко-далеко. Ну, оно того стоило. Оно того стоило. Да. Okay, what's your favorite item? My favorite item? Ooh, I don't know. It's kind of hard to say. I love the cosmetics. I love the foam finger. Foam finger is awesome. I see Definitely. the mask of Juggernaut. Yeah, the Juggernaut mask. That's definitely the best one right there. Can you fit it? Sure. Is it for you or for your friends? No, it's for me. It's for me. Another going in RTZ, but he just songs and it's only Howard can chase. All right. They know that songs on cooldown. Hey, hi. We just got this cute girl from Valve Stuff, I guess. Do you have an opportunity? You work in workshop. Do you have an opportunity to follow the games? I've been watching them as I'm working, but other than that, I just kind of got hired. I don't know much about the games. I've been learning from everyone here all day. Literally, like, everyone's telling me about it. I feel like I know so much more than I ever would have imagined coming into this, but it's fun. Do you have some favorite team? Well, I'm not supposed to say if I have a favorite team, actually, but I mean, I've been learning them. I know them. Okay, I got it. And where did you get those cute wings? In Secret Shop or, They were just a given to kind us. of Yeah, this no. a kind of uniform? Yeah, it was just given to some of the staff, and it was just like Valve's Angels. Yeah, I guess so. I mean, we're the I got it. couriers. Okay, who's your favorite player? Who you wanted to say hi? Well, it's really hard to choose a favorite. I like a lot of them. Obvious choice would be probably Havost or Dendi. They're like my favorite players. I've followed the scene for a long time and I know these players, so probably those two. You know someone from StarLadder TV? Oh, who don't I know from StarLadder TV? Everybody there is great, and they're all great casters, and I mean, everything you guys produce is wonderful. I think it's nice to hear this. So, do you want to say hi to Kasper, Vilat, Gotthand? I mean, Vilat. Overall, the Secret Shop's really, really cool. It has some really cool stuff. They sell out really quick, so you want to get here early and probably try to get in line as soon as possible because you're probably not going to get the thing you want. Did you get everything you wanted? No, actually, they ran out of mouse pads. I got most of the things I wanted, though, like, you know, a couple of t-shirts and all the plushies, but... Okay, what's your favorite one? My favorite item, yeah. I would have to say the plushies. They're just really cute, and I'm probably going to put them in front of my computer. I got the max out. I maxed out, definitely. Okay, and who are you cheering for? Which team? I'm cosplaying Zeus from Dota, obviously, yeah. Isn't it hot? Very hot. That's why my beard's like falling down my face, yeah. But yeah. Why Zeus? Is that your favorite hero, or that was the easiest to cosplay for you? Zeus isn't really my favorite hero, but I like the hero because, you know, Zeus. But also at the same time, he's a really underappreciated mid, who's really quite a powerful mid. But shame I won't see him in competitive games because it's very rare to see him in a competitive game. What happened to your eyes? Look at the cameras. Something, I lost it in battle maybe. Okay, I got it. Can you show me some moves of your hero on camera? The only thing, I guess he rides his bat like this, and he just goes like, like that. We actually met this man before, so now, he went shopping, I guess. Was it successful? Yeah, it was great. It was hella fun. Spent a lot of money though. Too much. Yeah, I suggest. Is it all yours? Yeah, these ones are all mine, but I'm trying to trade these so I can get the 5 meepos for the full set. So you're trading. Yeah, pretty much. Just to get. Well.